дремучее животное. Слышь, Серега. Сейчас властный как вылетит, то властный. Да, обороты маленькие, можем увеличить. Выключай. Время тогда, я записываю. К болгарке, значит, надо подключать. О, вот это. О, а вот иди, пошли. Рекорд дадим мыши. А ну как она лазить будет? Там мыши выносливые, знаешь, какие, а им там вот этот... Я их хоть бы шо.